Добрый вечер, меня зовут Кудинов Павел Юрьевич, я последние 16 лет сомнолог. Сомнологи у нас делятся на несколько групп. Одни занимаются реально бессонницей, нарушениями сна, процессов засыпания, поддержания сна, а другие занимаются такой узкой проблемой – это храпом и остановками дыхания во сне. Я как раз вот из тех, кто занимаюсь именно храпом и остановками дыхания. Храп достаточно распространенная проблема. Это и причина, в общем-то, различных трагичных и печальных ситуаций семейных. Вот. Но по большому счету храп – это просто звук, который вибрация мягкого неба, небного язычка, каких-то других частей глотки, ну, это просто издает звук и мешает в большей степени окружающим, чем самому человеку. Ну, о чем, в общем-то, люди и приходят, да, когда их спрашиваешь, что вас беспокоит, они говорят, меня ничего не беспокоит, вот его или ее, вот да, вот их беспокоит. Я сплю вообще отлично. Ну, в части случаев, на самом деле, людям только кажется, что их ничего не беспокоит, потому что храп, он часто сопровождается, ну, это как бы такой предвестник, да, самое начало появления остановок дыхания во сне. Так называемое по-научному синдром обструктивного апноэ, ну или по-русски болезнь остановок дыхания во сне, связанных с перекрытием этих самых дыхательных путей. В описании этого заболевания стоит как раз характеризуется наличием храпа. Без храпа остановок дыхания практически не бывает. Есть люди, храпящие без остановок дыхания, но те, у кого они есть, те не бывает ни храпящих людей. Бывает только они не храпят тогда, когда им просто, ну, они в большей степени не дышат, поэтому им просто некогда храпеть. Не особенно дышат, поэтому не особенно и храпят. Такое тоже встречается. Значит, заболевание достаточно частое. На самом деле это, ну, также часто встречается, как бронхиальная астма, например. Да? Это 5-7% взрослого населения, это 20% людей старше 60, и там даже не считали, сколько процентов среди людей, страдающих ожирением. Выглядит это следующим образом. Когда человек ложится спать, все его мышцы расслабляются и мышцы дыхательных путей. Нас интересуют мышцы в области вот здесь вот глотки. Если вот в рот заглянуть человеку, то это чуть-чуть выше корня языка и за корнем языка. Вот в этом месте у нас нету ни костей, ни хрящей. И когда мы вдыхаем, в дыхательных путях у нас возникает отрицательное давление. Ну вот если полиэтилен в трубочку скрутить и вдохнуть, то он слипнется. Вот то же самое происходит с дыхательными путями. По идее, мышцы глотки должны бы напрячься и удержать дыхательные пути открытыми. Но либо давление слишком отрицательное, либо мышцы слишком слабенькие, и дыхательные пути схлопываются. Дальше человек продолжает пытаться дышать, двигает грудной клеткой, животом, у него ничего не получается. В это время снижается пульс, снижается давление, снижается количество кислорода в крови. Все мы сейчас уже ковидом наученные, да? Что такое количество кислорода в крови и сатурацию уже знаем, какие правильные уровни мы знаем. Так вот, человек, у которого есть остановки дыхания во сне, у него кислород снижается и до 70, и до 50%. Да, на 10, 15, 20, 30, 42 минуты, секунд, но снижается. И по большому счету, если бы вы задержали дыхание и добились бы снижения кислорода до 80, это был бы обморок. Поэтому люди, у которых остановки дыхания во сне, это не особенно сон, это больше похоже на такое обморочное состояние. Внешне это храп, это именно всхрапывание, то есть эпизоды тишины и дальше громкое всхрапывание. Это, естественно, дневная сонливость, потому что, чтобы обратно человеку задышать, ему нужно выйти в состояние поверхностного сна, в дремоту. Мышцы тогда напрягаются, дыхательные пути раскрываются, и человек громко всхрапывает. Подышал 3-4-5 вдохов-выдохов, и головной мозг опять засыпает, и начинается следующая остановка дыхания, и так они идут одна за одной. Поэтому утром люди просыпаются чаще всего, как, в общем, не особенно и спали, не сильно отдохнувшие. Это дневная сонливость, вплоть до того, что засыпают за рулем,
Поэтому в Америке и в Европе людей, которые отказываются от лечения, их просто лишают водительских прав. Потому что человек может моргнуть и случайно заснуть на несколько секунд. Этого более чем бывает достаточно в дорожной обстановке. И удивительно, но больше чем у половины людей, страдающих этим заболеванием, встречаются ночные пробуждения с целью мочеиспускания. Они просыпаются с полным мочевым пузырем, причем не один раз за ночь. Мужчины бегут к урологам, урологи, радостно потирая руками, начинают лечить, но на самом деле разница между урологическими проблемами с предстательной железой, да, или там, у женщин не с предстательной железой, да, и проблемами со сном, как говорят, в Одессе две большие разницы. Да. В одном случае человек очень хочет в туалет, но там ничего особенного нету, да, то есть замах на рубль, удар на копейку, очень сильно хочется, но нечем. А это вот как раз урология. А к сомнологам относятся вопросы, когда очень хочется и такие есть чем. То есть практически с полным мочевым пузырем человек идет ночью в туалет. Встречаются случаи, когда люди по ночам ходят в туалет даже чаще, чем днем, просыпаясь там каждые 1,5-2 часа. Вот. Реже встречаются ситуации, когда люди прям просыпаются от удушья, но это если остановка дыхания уже длится больше 1,5-2 минут. Снижение потенции менее частая ситуация, наверное, потому что не особенно спрашивают. Но проблема такая действительно есть. И у меня были пациенты, даже там в 75 лет, когда мы вылечили, убрали у него остановки дыхания, он говорит: доктор, все это здорово, но что мне теперь с этим делать? Ну, как бы у меня жена пожилая, инфаркты, инсульты, ей не до этого, а мне тоже было не до этого, и было хорошо, а теперь мне что с этим делать? Вот. Ночное потоотделение есть такое, действительно, ночью по ночам люди потеют, часто там подушки мокрые. Ну и к редким относятся всякие рефлюкс, кстати, вот это ночная изжога. Это достаточно так механистически очень понятная ситуация, и действительно иногда и гастроэнтерологи тоже не обращают на эту проблему, к сожалению, внимания. Все, что сужает просвет дыхательных путей, то есть приводит к увеличению степени отрицательности давления, все будет вызывать остановки дыхания. На первом месте стоит ожирение. У нас в глотке есть боковые валики, и вместе с пузом растут и они. Сужается просвет дыхательных путей, давление становится более отрицательным, и дыхательные пути легко очень смыкаются. Поэтому люди характерно с абдоминальным ожирением, они, ну или уж все, кто сверх 120, вот, страдают в той или иной степени этими остановками дыхания. Причем остановки дыхания, они такие, у нас есть, когда мы крепко очень спим, у нас вырабатывается гормон роста, соматотропный гормон. И у детей он отвечает за рост, поэтому считается, что дети по ночам растут. На самом деле они растут круглосуточно, просто только ночью вырабатывается гормон за это, отвечающий гормон роста. А у взрослых он отвечает за вывод жира из жировых клеток. Поэтому чем хуже мы спим, тем толще мы становимся. А чем толще становимся, тем еще больше остановок дыхания происходит. И таким людям сказать, говорят: я храплю, ответ: похудей. Но это вот все равно, что наркоман пришел, говорит: я наркоман, ну брось. Ну вот как бы никакой физиологической основы на то, чтобы человек реально смог похудеть, у него нету. У него есть остановки дыхания, которые будут этому процессу только способствовать. Дальше артериальная гипертензия, особенно ночью и утром. То есть человек может, если посреди ночи проснулся в туалет и померяет давление такой, или же утром, сразу после того, как проснулись, померить давление, может оказаться, что давление больше, чем вы ожидали увидеть. Кардиологи любят измерять давление через час после пробуждения или полчаса, а сомнологи просят измерять сразу после пробуждения. Опять же, очень большая разница получается в результатах. Связано с тем, что остановки дыхания, вот как только мы перестаем дышать, пульс, давление снижаются. Начинаем дышать, пульс, давление поднимаются.
И в результате мы получаем 2 шага вперед, 1 назад, и к утру мы получаем высокое давление. Либо оно не снижается ночью, либо наоборот даже повышается. А проснулись, пройдет полчасика, остановок дыхания, пока человек бодрствует, уже нету, и давление потихоньку начинает самостоятельно снижаться. Очень характерный симптом для людей с остановками дыхания во сне. Вот, в основном, и есть еще, часто встречаются у людей с гипотиреозом и с сахарным диабетом 2 типа. И здесь тоже такая история, что когда мы перестаем дышать, у нас количество кислорода в крови снижается. Да? Мы его потребляем, новый не поступает, а когда кислорода в организме мало, то организм перестает чувствовать собственный инсулин. Наступает такая инсулиновая инфляция. Инсулина нужно все больше и больше и больше для достижения нужного результата. Со временем поджелудочная железа уже не справляется с таким количеством нагрузкой, и развивается сахарный диабет. Вот. Поэтому уберем остановки дыхания, и внезапно куда-то, не весь диабет целиком, да, все, что нажито непосильным трудом, обратно не откатишь, но частично, да, последнее, что за полгода появилось, можно откатить по сахарному диабету, в том числе назад. Вот, поэтому люди с ожирением, с артериальной гипертензией, с гипотиреозом, с сахарным диабетом, это вот такие вот, и тем более храпящие, это вот однозначно потенциальные наши пациенты. Как я и сказал, все, что сужает просвет дыхательных путей, все вызывает остановки дыхания. Я рассказал про ожирение, но есть еще отсутствие носового дыхания. И когда нос не дышит, рот открывается, а рот у нас, он не просто открывается, челюсть, она открывается и подсъезжает немножко назад. Причем, когда рот закрыт, здесь, кстати, вопрос к неправильным представлениям, сложившимся у людей, что нужно зачем-то, те, кто живут со вставной челюстью, со съемной челюстью, они зачем-то кладут их на ночь, вынимают изо рта и в баночки кладут. Да? Вот этого делать категорически нельзя. Потому что зубы у нас такое устройство не только для того, чтобы жевать, они еще и рецепторы давления. Если челюсть щелк-щелк, зубы на месте, мышцы жевательные напрягаются, язык, если вы сейчас с закрытым ртом, обратите внимание на свой язык, он должен быть уперт в верхние зубы. Он туда упирается, все мышцы напрягаются, и все отлично дышится. Если у нас щелк-щелк, зубов нету, челюсть открывается, мышцы не напряглись, язык упал на нижнюю челюсть и уехал чуть-чуть назад туда в глотку. Плюс ко всему челюсть, открываясь, немножко назад подсъезжает, передавливая дыхательные пути, их сужая, и вот вам и храп, и остановки дыхания тут же появляются. Вот, поэтому нос должен дышать, и на это нужно обращать внимание. Увеличение миндалин. Страдают люди часто ангинами в детстве, а потом во взрослом возрасте на это уже не обращают внимания, но иногда видишь прямо вот миндалины, которые практически полностью перекрывают просвет дыхательных путей. Там такая дырочка в 2-3 мм, через которую огромный человек пытается дышать. Вот. Изжога – это когда вот эта кислота из желудка забрасывается в глотку, это не обязательно прямо на язык должно попадать, оно может там оставаться. Кислота, она обжигает. Ожог – это воспаление и отек, а отек – это, соответственно, дыхательные пути становятся уже. Причем интересно то, что когда изжога, с одной стороны, может приводить к остановкам дыхания, а с другой стороны, когда дыхательные пути закрыты, грудная клетка продолжает пытаться дышать, всосать, в грудной клетке отрицательное давление. Если через рот сверху в легкие, в грудную клетку воздух не попадает, то из желудка в пищевод, то есть из живота в грудную клетку, все радостно засасывается. Поэтому эта самая изжога может даже провоцироваться этими остановками дыхания. То есть если там есть хоть какой-то дефект и склонность к изжоге, то ночью это будет остановки дыхания, их отлично провоцировать. Ну и возраст старше 60, это не то, чтобы это сужает просвет дыхательных путей, это к тому, что мышцы слабеют с возрастом, мышцы глотки в том числе, и со временем они перестают просто держать дыхательные пути открытыми и начинают появляться остановки дыхания. Здесь должен сказать еще один момент, такой общеобразовательный.
С возрастом появляются проблемы со сном в целом, бессонница. Да? Чаще всего это нарушение режима, вот, но потому что почему-то люди, выходя на пенсию, думают, что теперь-то они могут поспать подольше, а ложиться рано они как привыкли, так и привыкли. Почему-то раньше они спали 8 часов, а теперь решают спать по 12. Да? Но организм так он устроен по-другому, поэтому если вы поздно проснулись, то и сонливость возникнет тоже поздно. И она не возникнет тогда, когда вы захотите, она возникнет тогда, когда организм будет готов идти ко сну. Поэтому появляются проблемы с засыпанием. А люди начинают обращаться к докторам за лечением, к докторам в поликлиниках за 15 или сколько там у нас, 13 минут терапевту отведено на пациента. Заниматься этим совершенно ни разу некогда. И ранее было стандартное назначение, типа вот вам феназепам, ну и все же про него слышали и знают, соседки же все его пьют, вот, и все его просят, доктору объяснять, что этого делать не нужно, тоже некогда, и он выписывает феназепам. Выписать феназепам, это значит человеку с остановками дыхания, это просто вот дать рецепт и сказать: умри, бабка, и больше ко мне не приходи. Потому что феназепам расслабляет мышцы, притупляет дыхательный центр и вызывает большое количество остановок дыхания. Осложнения от остановок дыхания, ради чего мы все бьемся, это инфаркты, инсульты, внезапная смерть во сне. Но вот как бы принято было раньше, принято назначать феназепам, и это вообще категорически неправильные поступки. Последствия. Ну, про последствия я примерно так и рассказал. Ожирение, оно порочный круг, вызывает остановки дыхания, остановки апноэ вызывает это самое ожирение. Инфаркты, инсульты. Понятно, что когда количество кислорода в крови 80 или 70, а сердце пытается работать, оно должно работать, а никто ему за это зарплату не дает, вот, то оно рано или поздно скажет: извините. Вот, соответственно, инфаркты и инсульты, внезапная смерть во сне, там же чаще всего из-за нарушения ритма. Про сахарный диабет я рассказал, про увеличение уровня инсулина в крови, артериальную гипертензию тоже и дневную сонливость тоже. Да, в общем-то, люди, скажем, 15% людей терапевтического отделения, там кардиология или неврология, страдают так или иначе остановками дыхания во сне. Это очень часто встречающиеся реально заболевания. И прям-таки действительно не всем достается такая радость, как внезапная смерть во сне. Чаще всего это все-таки инсульты, инфаркты, и потом 5 лет в памперсах. Но и внезапно тоже умирают. У нас был пациент, который уехал с диагнозом, поставленным в Турцию, потому что некогда ему было лечиться. Он говорит: сейчас вернусь и полечусь. А потом жена звонит и говорит: а почему вы не сказали, что бывает вот прям так? Он выпил и не проснулся. А как можно объяснить по-другому внезапную смерть во сне? Ну вот, другими словами. Так, чтобы было людям понятно, что это действительно реально не шутки. Вот здесь вот как раз нарисовано, ну, показано, да, как долго люди живут при остановках дыхания во сне. Здесь вот эти вот индексы – это количество остановок дыхания в час. Нормой считается до 5 остановок дыхания, легкая форма до 15, средняя до 30 и тяжелая форма, когда 30 остановок дыхания в час происходит. И здесь вот видно, за 20 лет люди с тяжелой формой апноэ во сне, их количество уполовинивается. Те, кто реально лечится, они на уровне вот легкой формы просто храпа. И вот, как вы видите, начиная вот прямо с первых лет, да, количество потихоньку уменьшается. Вот в данном конкретном случае, когда мы говорим, там, да, многие приходят, говорят: да у меня бабушка там до 90 лет дожила, храпела, не дышала и ничего. Но вот вопрос, вклад отдельно взятого пациента с остановками дыхания, он будет вот здесь или вот здесь? Вот ему когда повезет? Вот он здесь вот вложился вот в эту кривую, вот в этом месте, или вот там вот его место. Этого не знает никто. Поэтому бывает по-разному, по-всякому. Поэтому мы, в общем-то, и занимаемся лечением этого заболевания. Здесь была красивая картинка, как дневной, описывающий дневную сонливость. Типично наш пациент, заснувший за столом. Сегодня у меня как раз звонил пациент, который
уже 9 лет живет без остановок дыхания, с благодарностью звонил, он говорит, я ж вел эти самые утренние совещания, и сам же на нем же и спал же. Вот. И, то есть это вот заснуть, это вот за едой, это вообще обычное занятие. И причем люди не отдают себе отчет о том, что с ними происходит. То есть вот человек приходит на прием, я говорю, вас беспокоит дневная сонливость? Он говорит, нет, и засыпает. Это вот как в анекдоте. Вы страдаете сексуальными извращениями? Нет, я ими наслаждаюсь. То есть у него дневная сонливость есть, но она его вообще ни разу не беспокоит. Это не проблема. Скажите, а на интеллект может как-то повлиять, мотивацию? Давайте так, вот смотрите, все мы умеем плавать и нырять, да? Представьте себе ситуацию, вот вы нырнули на 20 секунд, вынырнули, сделали 3 вдоха-выдоха, так, и опять нырнули на 20 секунд, вынырнули, сделали 3-4 вдоха-выдоха, опять нырнули, вынырнули, и так 8 часов к ряду, и так последние 3-4 года. Это вы называете отдыхом, такие люди, это сон у них. Как может себя чувствовать человек, когда он каждый день 30 раз в час ныряет на 20, 30, 40, 50 секунд? Когда он из 8 часов ночного сна 4 часа, 6 часов не дышит. Это влияет на все и не только на интеллект. Они становятся агрессивными, очень озлобленными, ну, как вот любой человек, который не выспался. Вот. Естественно, нехватка кислорода приводит и к снижению интеллекта, памяти, вниманию и всему, что можно себе только вообразить. Это был пример о дорожно-транспортных происшествиях. Здесь вот человек ехал, затылок чесал и моргнул. И следующий кадр был уже, когда он был перевернувшийся. Вот. И к тому же еще и не пристегнулся к вопросу о безопасности. Вот. Реально пациенты мои не засыпают при этом за рулем, они просыпаются. То есть они не то, чтобы внезапно человек ехал и заснул. Так никто не рассказывает, кто засыпал за рулем. Все рассказывают, я еду, и тут вдруг проснулся. Потому что вот этот вот момент внезапного парадоксального засыпания возникает как бы действительно внезапно, совершенно не обязательно испытывать сонливость перед этим. Все говорят, да я почувствовал, я всегда останавливаюсь. Ну, правда, ему приходится каждые 40 минут останавливаться поспать, потому что, для меня есть несколько пациентов, которые не доехали. По рекомендации знакомых их все направляли. Потом я звоню, спрашиваю, и он говорит, он под КАМАЗом уже не доехал до вас. Ночью ехал и уехал на встречку, заснул. Ну вот, это типичные картинки. Хорошо бы, если бы они бы сами по себе бы были бы, если бы это не были водители этих самых КАМАЗов, автобусов, которые уезжают в кюветы с пассажирами или в автобусные остановки. На самом деле, считали в Америке, что засыпание за рулем – это 20% дорожно-транспортных происшествий, и далеко не все они связаны с нарушениями режима труда и отдыха. Поэтому там прям лишают водительских прав. Заодно человек будет ходить пешком, может быть, заодно и похудеет. Что мы делаем как врачи? Первично мы интересуемся, храпит человек или нет, есть ли прямо остановки дыхания или всхрапывания, есть ли пробуждение в туалет, дневная сонливость и высокое давление утром. Это вот такой классический набор человека с остановками дыхания. Достаточно иметь хотя бы одно из вот этого чтобы грамотный доктор заподозрил наличие остановок дыхания во сне. Как способ диагностики это называется, все почему-то, во всей литературе пишут про полисомнографию, но полисомнография это еще с электродами на голове, руках, ногах, груди, животе, электрокардиограмме, там 12 отведений, там сколько-то еще на груди. И с этим, с трубочками в носу, и с этим совсем под камерой видеонаблюдением в чужом помещении предлагают поспать. Это имеет смысл, когда действительно есть прям бессонница, и нам нужно узнать, что там со стадиями сна, нам реально нужна энцефалограмма.
Но для того, чтобы поставить диагноз остановок дыхания во сне, нам достаточно иметь поток воздуха из носа и количество кислорода в крови. Этого нам более чем достаточно, и исследование называется респираторное мониторирование. Ну и кроме того, стоит в 3 раза дешевле, не 15, а 4,5. И спать будете в собственной кровати. Вот. И после того, как мы посмотрели, есть остановки дыхания или нет, хотелось бы взглянуть, в каком конкретном месте они возникают. Конкретное место – это фиброскопия глотки. Через нос в горло заглядывают гибким эндоскопом, смотрят, в каком же месте слипаются дыхательные пути. Если окажется, что это выше корня языка, там миндалины, небо, еще что-то, там можно отрезать, насечки сделать, пластику, там много чего, вариантов, да, возможных лечения. Вот, если за корнем языка, то метод лечения немножко другой, к нему мы еще подойдем. Вот картинка, которую мы получаем в результате. Вот там, где прямая линия, это не дышим. Там, где кривая, там человек дышит. И вот получается, у него 40 секунд он не дышит, потом делает 1, 2, 3, 4, 5 вдохов-выдохов, и еще там минуту не дышит. После чего он делает еще тоже 6 вдохов-выдохов, и опять 47 секунд не дышит, потом опять 3 вдоха-выдоха, и количество кислорода в крови, где оно у нас, вот оно у нас, оно у него падает там до 80, и дальше там даже до 75%. И так длится всю ночь, это не просто кусочек самый красивый, и так вот непрерывно всю ночь. И я к чему говорил про храп, да, он храпит только вот здесь, из минуты он храпит только вот тут, вот эти 5, а все остальные 40 секунд он молчит. Соответственно, не всегда люди с апноэ во сне храпят именно потому, что они просто не дышат, им некогда храпеть. Вот. Дальше вот так вот мы заглядываем фиброскопом в горло. Те, кто испытывали фиброгастроскопию, это вообще ни разу не похоже. Вот в том месте, где возникает неприятно, мы на него просто смотрим, на это место, на горло. И мы смотрим, соответственно, просвет дыхательных путей, в каком месте будут возникать эти самые остановки дыхания. Ну и логично, что лечение будет дальше зависеть от причин. Если у нас есть нарушение прикуса, при котором нижняя челюсть поставлена назад, в таком случае мы будем выдвигать нижнюю челюсть либо капой в рот, либо с помощью рук челюстно-лицевого хирурга, который выставит челюсть вперед уже раз и навсегда. Вот. Если это связано с постоянным рефлюксом, то есть с изжогой, то это вопрос частично к гастроэнтерологу. Если это гигантские миндалины, то их можно отрезать. Если это повисшее небо, то в зависимости от количества остановок дыхания мы можем либо пластику сделать, либо есть тренажеры, которые напрягают, тренируют мышцы мягкого неба и поднимают его, чтобы оно туда не опускалось и не затыкало нам просвет дыхательных путей. Небо, это мы вот про вот это говорим. Вот эта вот штучка, вот это вот, да? Вот это вот, она должна быть вот так, а оно может туда вот прямо проваливаться и подзатыкать дыхательные пути. Вот. Соответственно, если нос не дышит, то тогда лечим нос. И вопрос тут, понимаете, в искривлении перегородки такой. Кривая перегородка у многих. Вопрос, мешает ли она дыханию. Если она дыханию не мешает, то ее исправлять и не надо. А если это действительно нарушено носовое дыхание, то тогда действительно к этому нужно подойти тоже осознанно, потому что если вы улучшите носовое дыхание, через нос пойдет отличный поток воздуха, который мягкое небо заставит вибрировать еще сильнее. Такое нередко, когда храп после операции еще больше усиливается. И к этому нужен подход, что если оно усилилось, то тогда вторым этапом идут операции на небе. Но как бы хирургически лечить храп и остановки дыхания во сне – это такая себе задача не быстрая и не всегда однозначно эффективная. Ну и вот пункт 5, у нас он пункт 5, да, а во всем мире он стоит на пункте 1, потому что людей, мы же еще и про храп говорим, да, поэтому на последнем месте. А если говорить про апноэ во сне, то это на 1 месте стоит неинвазивная вентиляция легких во время сна. Расскажу, по-моему, дальше есть слайд про него.
Чтобы можно было порекомендовать людям храпящим и у кого есть небольшое количество, ну, там 5, 10, 15 максимум остановок дыхания во сне, чем они сами себе могли бы облегчить жизнь. Ну, во-первых, не пить по вечерам, потому что алкоголь, как я и говорил про феназепам, алкоголь тоже очень хорошо расслабляет мышцы, притупляет дыхательный центр. Да, я так пациентам и рекомендую пить по утрам. Вот. Это как минимум безопасно для здоровья в плане храпа. Потому что алкоголь расслабляет мышцы, и мы знаем, что все, кто выпил, все храпят однозначно. Таких не бывает стойких, кто выпил хорошо и крепко, и при этом не храпит ночью, значит, он не спит просто. Вот. Избегать сна на спине. Здесь чистая физика, да, чтобы язык хуже туда проваливался назад и реже открывалась нижняя челюсть. Увлажнение воздуха в спальне для того, чтобы не пересыхало небо и глотка. И сон на наклонной поверхности. То есть есть всякие такие треугольные подушки и так далее. И в принципе люди, страдающие остановками дыхания, они любят спать на 2, на 3 подушках. Но это не самый лучший вариант. Лучше подножки кровати со стороны головы подставить 10-15 сантиметров. Для 2-метровой кровати это небольшой наклон, буквально там 4 градуса наклон. Но в целом он не спасет, но облегчит ситуацию. Но лучший, конечно, способ лечения храпа, поскольку он беспокоит соседа, соответственно, беруши в уши соседу – это лучший способ избавить его от вашего храпа. Хотя одна мне пациентка сказала, жена сказала, она говорит, ну, беруши – это здорово, но кровать-то тоже трясется. Это ты никуда не денешь. Да. К вопросу неинвазивной вентиляции легких. Если полиэтилен в трубочку скрутить и вдохнуть, он слипнется. А если в нее с другой стороны дунуть, он не слипнется. Вот с 1984 года подход к лечению остановок дыхания во сне единственный. Это дунуть. Называется это неинвазивная вентиляция легких во время сна. То есть создать в дыхательных путях положительное давление. Делается это следующим образом. На нос или на нос и рот, кому как повезет. Одевается маска, подключается к аппарату, который дует воздух и раздувает дыхательные пути. Выглядит... Да. Но последняя, вот буквально позавчера пациентка говорит, а можно я вот эту маску, она же на лицо давит, у меня там следы остаются полдня потом после нее, ну, у нее там такая особенность кожи. А мне тут нужно вечером на день рождения идти, на юбилей, можно я ночь не посплю с аппаратом? Я говорю, можно, не вопрос. Звоню, говорю, ну и как? Она говорит, вы знаете, я решила, да ну их нафиг, что я, что мне 30 лет, что ли, ну буду с полоской на носу, ну и ладно, зато я выспалась, как в детстве, что я буду себя мучить? Вот. Поэтому для тех, кому это не помогает и не нужно, и кто это видит впервые, это кажется чем-то экстраординарным, невозможным. Для тех, кто хоть раз в нем поспал и понял ценность, что человек перестал 5 раз за ночь просыпаться в туалет, что он перестал потеть по ночам, и у него нормальное давление, и он проснулся работоспособным, а ему не нужно 1,5 часа на то, чтобы прийти в себя, да, и он утром проснулся, поспал 6 часов, выспался, и до самого вечера больше спать не хочу. Как сказала одна пациентка, верните мне моего мужа обратно. Эта сволочь теперь в выходные просыпается в 7 утра и заставляет нас всех вставать и что-то делать. Раньше он спал до 12, никому жить не мешал, а теперь просыпается рано и что-то от всех хочет. Вот. То внезапно, когда ты понимаешь ценность терапии, внезапно как-то отношение к этой процедуре меняется. Поэтому даже те, кто умудрился похудеть, ему уже говоришь, да ладно, вам уже больше не надо, все, вы можете спать без аппарата, у вас нет. Он говорит, да что мне, я с ним сплю, мне с ним хорошо и дышится легко, свободно. Он мне не мешает, зачем мне от него отказываться? Когда я знаю, что если я маску надел, то я завтра утром проснулся. Вот. Так что вот такая вот история про храп. Что нужно вынести из этого? Храп не всегда безопасный, и это безопасно для самого человека. Да, стоит
недорого и быстро убедиться в безопасности этого самого храпа и заниматься лечением храпа. Если есть остановки дыхания во сне, то это действительно серьезное, с печальными последствиями заболевание, которое, к счастью, поддается терапии и лечению. Лечение зависит от того, насколько тяжелое само заболевание, сколько этих остановок дыхания во сне и причины их возникновения. Это только у нас смотрят на причины. Во всем мире страховые компании считают, что СИПАП-терапия однозначно эффективна, контролируема. Более того, у них в аппараты встроены модемы, и если каждое утро отправляются данные в лабораторию сна, если, не дай бог, ты перестал им пользоваться, то до свидания с правами, ходи пешком. То есть там все очень жестко, и этот вопрос контролируется, потому что страховые компании не готовы лечить инсульты, инфаркты своих клиентов. Им интересно, чтобы они жили долго и долго и упорно платили им деньги. Поэтому они выбирают наиболее эффективные методы в этом направлении лечения. У нас такого нету. Мы видим эффективность, в том числе и хирургических методик иногда, поэтому имеем чуть более творческий к этому вопросу подход. И надо понимать, что вот эти все пение, звукоизвлечение, тренировки неба, йоги, дыхание и все остальное, этим всем можно там брызгать в рот, в нос, антихрап, вставлять в нос, в уши, магниты. Этим можно всем развлекаться тогда, когда это безобидный храп или остановок дыхания 5-10 остановок дыхания в час. Все, что больше, эта вся история не спасет.